А вот вы говорите, что самолет был полностью готов до этого, летал Да, и... все нормально. Обычная это самая предполетная подготовка. Доклады, все это как положено, все произошли. Получили разрешение, вытолкали нас с места стоянки на место запуска. Получили разрешение, запускались. Запуск без замечаний, подключение генераторов без замечаний, проверка механизации. Ну и тут командир с земли, ему дали команду, выключили, как потом я выяснил сама. Он приказал мне выключить это сама двигатель, крикнул. Я выключил, вышел в салон посмотреть, в чем причина, потому что у меня вообще никаких этих не отобразилось. Все нормально. Вот потом уже началось. Я открыл это, сказали огонь. Ничего. Открыл дверь, выкинул трап.